Любовь, она ведет нас к совершенству. Любовь делает нас похожими на Иисуса. Правила нас не сделают совершенными. Правила никого никогда не меняли. Фасад мы можем задрапировать как угодно, сделать красивым. Но если внутри крысы бегают, ну смысл вообще? Для людей все классно, все красиво, фасад чудесный. Но если внутри развалины, то смысл вообще? Любовь до того совершенства достигает нас, что мы имеем дерзновение в день суда, потому что поступаем в мире этом, как Он, как Иисус Христос.